Minashinaim seri propovedi na teme kak slishat golos ducha svetova. Ili kak bitvadimim duchom svetem. Сегодня первая проповедь, завтра продолжение, и после завтра заключение. Чтобы вы могли слышать Дух Святой, вы должны знать, кто такой Бог, и вы должны знать, кто вы такой. Поэтому мы начинаем наши проповеди книги Бытия, потому что это есть книга начала. Бытие есть начало. И если вы хотите понять что-то в Библии, если вы хотите уразуметь что-нибудь о Боге, вы должны начать этого поиска с Бытия. Потому что там Бог появился, там все появилось, то, что мы видим в нынешнем веке. Я буду читать 26 и 27 стихи. И сказал Бог, не хорошо ли, что Бог говорит? Аминь. Я говорю, не хорошо ли, что Бог говорит? Если Бог говорит, значит мы его должны слышать. Если Бог говорит, кто-то должен Бога слышать. Но мы знаем, что есть разные другие боги, которые не говорят. Поэтому мы служим Богу, который говорит. Это хорошо. Yes, брат. И сказал Бог, сотворим человека по образу нашему, по подобию нашему. И да владычествуют они. Стоп. Над рыбами морскими. Послушайте, здесь Бог говорит, сотворим человека. Вроде бы здесь речь идет об одном человеке. Человека, он не говорит человек, он говорит человека. По образу нашему. И речь шла дальше, и он говорит, да владычествуют они. Когда Бог хотел, когда он имел в виду создание человека, хотя он создал Адама, но в Адаме Бог уже видит двух человека. Здесь? Да владычествуют они. Я вам скажу, что в Адаме, в этом человека, да создадим Адама, да создадим человека по образу нашему, он видит не только Адама, он видит всех вас. Он видит 5 миллиардов человек. Вы не поняли? Когда Бог сказал, создадим человека, вроде бы это одного человека, да? Хорошо, сколько человеков, сколько людей Бог сначала создал? Одного. И когда он создал этого одного, он назвал его Адам. Так? Но в этом Адаме он вложил плоды. Ну, зерно. Адам это как зерно. Это как семя. То есть вы знаете, что даже маленькое зерно кукурузы, в этом маленькое зерно задержится не только это зерно. Там задержится и дерев, как это? Кашан? Да, там задержится это деревья кукурузы, а потом буш, коски, да? Или как это? Степ, и все это. И в одном степе есть несколько кашан. Может быть 10 в одном степе. Но это все началось откуда? С одного семени, с одной семени, с одного зерна. Вы здесь? То же самое, в принципе, Бог продолжает использовать сегодня. Когда Бог видел Адама, когда он создал Адама и сказал, что создадим человека по образу своему, и он сказал потом, да владычествует он так не говорит. Он говорит, да владычествуют они уже. Это не грамматическая ошибка. Это Бог просто говорит по-своему. Это характер Бога. Чему я это говорю? Одно очень важно уметь слышать от Бога. Одно слово от Бога может менять всю страну. Одно слово от Бога может содержать в себе
Все то, что тебе надо для процветания и благополучия. Слышание с Бога, от Бога, так важно. Бог однажды сказал, сотворим человека по образу и подобию нашему. Из этого человека произошло 5 миллиардов человек. Потому что одно слово, которое Бог говорит, одно слово из уст Бога. Вау. Допустим, в 93-м году Бог мне сказал, я хочу, чтобы ты построил мне церковь в Киеве. Одно предложение. Sunday надо построить церковь. Одно слово построить церковь. В этом двух словах, в этом одно церковь или построй, который Бог сказал, я не знал. В этом одно слово построй церковь. Садитесь в всех. Он вас видел еще тогда. Видите, почему это так важно слышать голос Бога? Если бы я не услышал тогда, вы бы были рассеяны где-то. Дорогие мои, вы не можете уменьшить значение и важность, способность слышать от Бога. Вообще, никто не может оценить важность слышания струны Божьей. Я не говорю просто какие-то слова, брошенные слова. Но когда Бог говорит по-настоящему, вау. Это производит результаты изменения конкретные. Дорогой мой, когда ты начинаешь слышать от Бога в твоей жизни, твоя жизнь сразу приобретет форму. Даже если твоя жизнь в настоящее время казалась как бы разваленной, она приобретет жизнь. Все куски соберутся вместе. Они станут целой. Твоя жизнь сразу приобретет содержание. И ты будешь иметь суд в себе. Потому что Слово Божье — это есть то, что держит весь мир этот. И небо. Вы когда-то задумались, почему небо не падает сюда, на землю, не разваливается на нас? И почему земля здесь не разваливается, не падает куда-то? Вы скажете, что есть закон гравитация. Хорошо, закон есть. Но откуда появился закон? Кто же создал закон? Хорошо. Видите, физика и наука — это всего лишь изучение вещи, которые существуют, но просто которые не опознаны. Это не говорит, что они не существуют. Они существуют. Но мы просто делаем открытие для себя, но не для Бога, потому что Он посадил их там. Если вы задумались когда-нибудь, почему небо однажды не рушится, не падает куда-то, и почему земля тоже не падает куда-то, это потому, слушайте сюда, что Библия говорит, небо и земля держатся его словом. Когда Бог говорит, настолько сильно его слово. Она способна держать весь небо и всю землю, чтобы она даже не качалась. Не случайно псалмопевец говорит, что слова Твои, Господи, утверждены на небесах. Когда Бог произносит одно слово и выходит из его уст, это слово не только касается тебя. Это слово сразу же подкрепляется небом. Утверждается на небе. Дорогие мои, вы делаете оружие снабжение, оружие инвестиции, если вложите ваше время в то, чтобы изучать, слышать голос Бога. Вернемся к Бытию. 1 глава Бытия,
И сказал Бог, сотворим человека по образу нашему. Вы уже поняли все то, что я говорил по этому местописанию, правда? Теперь давайте пошли дальше. По подобию нашему, и да владычествуют они над рыбами морскими, и над птицами небесными, и над скотом, и над всею землею, и над всеми гадами, примескающимися по земле. И 27 стих что-то случилось. И сотворил Бог человека по образу своему, по образу Божию сотворил его. Видите, что здесь? Мужчину и женщину сотворил их. И сотворил Бог человека, мужчину и женщину. Но там написано, что он создал человека. Только Адама он сотворил. Но в Адаме была женщина. Вы не поняли? Хорошо, я могу вас привести во вторую главу, где он создал Адама. И вы увидите, что в Адаме лежала женщина. Поэтому он говорит, мужчину и женщину сотворили. Но давайте до этого обратим наше внимание на другое. О чем мы будем говорить сегодня? Мы не будем говорить об Адаме слишком много сегодня. Мы будем говорить о Духе, о слушании Духа Святого, о слушании голос Божий. Поэтому 27 стих, короче, говорит, сотворил Бог человека по образу своему. Если Бог создал человека по образу своему, то если человек хочет знать себя, или если человек хочет познать себя самого, я в Sunday, если я хочу познать, кто такой Sunday, раз я создан по образу Божьему, значит я прежде должен познать того. Простая арифметика, правда? Поэтому наша философия о создании нового человека потерпела поражение. Вы знаете, что в 20-х годах после революции министр культуры Кашаленский, или как его зовут, Лунашевский сказал, мы создадим нового человека социалистического типа. Создадим нового человека без религии, без культуры буржуазии. Создадим нового человека социалистического типа. Без Бога, без религии. Они забыли, что Бог создал человека по образу. Не образу человека, но по образу его, Божию. Монополия на власть. Все то, что касается человека, у Бога есть вся власть. Бог создал тебя по своему образу. Прототип Бога, а человека на небе. Так что если вы ищете оригинал, вы не обойдетесь без Бога. Поэтому человек себе не способен ремонтировать или создать новым человеком без Бога. Ибо Бог создал человека по образу и подобию его. По образу Божию. Теперь, если мы действительно хотим познать себя, мы должны знать, кто такой Бог. Что есть образ Бога. Ну, что есть образ Бога? Что есть образ Бога? Если я буду знать образ Божий, если я познаю Бога, то мне будет легко совсем познать себя. Потому что я создан по его образу. Откроем, пожалуйста, Евангелие от Иоанна. Евангелие от Иоанна, 4 главу. Это в поиске, что такое же образ Божий.
To kak Bog vyglídit. To takový Bog. Jestli já sozdám po jeho obrazu, já dožím znát, jak on vyglídit. Evangelie od Ioana 4. glava 24. stih. My часто цитируем там записание. Но там есть истина какая-то, которая нам необходимо знать с вами. Бог есть Дух. Библия говорит, Бог есть. Я еще не дошел до Духа, но я говорю, Бог есть. Если ты привык думать, что Бог это какая-то сила, энергия, что-то есть. Бог есть. Он есть то, что есть. Если что-то есть, Бог есть. Бог есть Дух. Теперь возьмите это местописание и соедините его Бытием 1 главе 27 стих. Бог есть Дух, и Он создал человека по своему образу. Бог есть Дух, и Он создал человека по своему образу. Это значит, человек есть чего? Чего? Значит, все идет гладко пока, да? Хорошо, молодец. Поехали. С вами не трудно работать. Слава Богу, да? Хорошо. Если Бог есть Дух, и Он создал нас по своему образу и подобию, значит, мы тоже есть Дух. Но чтобы вы укоренились в этом, и чтобы у вас не было сомнения, я вам дам еще одно местописание. Но до этого человек есть Дух. Моя жена, иди сюда, босс, иди сюда. Быстренько, быстренько. Лучше взять свою жену как пример. Стой там. Смотрите на нее. На кого вы смотрите? Это неправильно. Вы смотрите на человека. Вы видите Духа сейчас или нет? О, это уже лучше. Теперь что вы видите? А? Молодец. Кто-то видит красивую женщину. Кто-то видит просто женщину. Кто-то видит девушка. А кто-то видит человека. А я вижу свою жену. Но, короче, мы не видим Духа, мы видим ее тело. Правда? Мы только что выяснили что-то с вами. Что суть человека, это он есть кто? Дух. Мы это выяснили. Теперь вы видите Дух. Вы не видите Дух. Вы видите что-то другое, зримое, видимое. Вы видите ее тело. Правда? Вы видите плоть, вы видите человек. Ошибка человека и ошибка многих людей на свете заключается именно в этом. Из-за того, что они не видят Духа, из-за того, что они привыкли сориентироваться своим зрением и чувствами, очень многие люди ошибочно думают, что человек есть то, что он видит. То, что вы видите, это еще не человек. То, что вы видите, это дом, где этот человек живет. Вы здесь?
Человек, который внутри есть дух, но то, что вы видите, это дом, где он живет. В этом смысле, где она живет. Спасибо, сестра. Поэтому не путайте. Из-за того, что люди путают, поэтому женщины всю свою жизнь сосредоточивают больше внимания на... Извините меня, но я скажу. Сосредоточивают всю свою жизнь внимание на внешности. Где косметика, где это искусственный, это... Даже некоторые искусственно покупают это бедро или бедро. До такого дошли. Я уже не говорю о нигде. Я не знаю, что нигде им дает. Или как это, нигде, ногти. Что ногти им дает, я не понимаю. Покупают искусственно, а потом еще красят. А? Женщины, вы здесь? Или вы уже пропали сразу? Исчезли куда-то. Не, вы здесь, я знаю. Но на самом деле, они хотят делать себя красивыми, правда? Но забывая, что себя таким образом, таким способом вовсе не делают красивой. Огорчались, да? Но ничего. Можно огорчаться чуть-чуть, а потом придется. Хорошо. Тоже моя жена, тоже есть женщина. Так что не обижайтесь на меня. Хорошо? Потому что я не имел в виду оскорбить вас. Я не буду оскорблять свою жену. Но... Вы видите, мне надо это сказать, чтобы просто дашь-нот у вас то, что я тебе сказал. Это самое лучшее пример. Короче, когда они красят это все, они добавляют это и эти, да? В поиске сделать себя красивой. В конечном итоге, когда они это сделают все класс, первый класс. В конечном итоге они остаются такими же, как они были до этого. Почему? Потому что они сделали красивыми всего лишь дом. А они себя, которые внутри, они не видят. Они даже не знают, что это они. Всего лишь дом. А потом какой-то неразумный молодой человек, хлопец, вроде такой, он говорит, я делаю тебя предложение и сразу выйди за мной замуж. А она говорит, ты же меня не знаешь. Как это? Нет, любовь первого взгляда. Я вам скажу, люди насколько глупее, что даже в настоящее время они даже начали такую передачу по телевизору. Любовь первого взгляда. И гордятся этому. Потому что люди начинают думать. И уже привыкли думать. Они не знают. Они думают, что то, что они видят. Молодой человек, он видит эту красавицу. И говорит, вот это моя жена. Сразу я подам ЗАГС. Заявление. Давай подадим сразу ЗАГС заявление. Он думает, что он уже влюбился. Он не знает, что он влюбился в... фальшивее это. Это правда. Бывает такое.
И разноцветные колорации, или как это? Цветы, которые художники используют. Краска. Короче, делай ей предложение. А потом пришла первая ночь, она начинает снимать это и это и это. А он думает, куда я попал? Ты что? Многие из вас, вы говорите, что я никогда не видел, чтобы пастор Сонди так шутил. Неужели это проповедь? Как это связано с темой? Это же никакое отношение не имеет к теме. Нет, имеет. Ты послушай до конца. Но я вам скажу, вы думаете, что то, что я сказал, вы думаете, что то, что я сказал, только что это смешно, так? И что это действительно обман, правда? Если молодой человек влюбился в такую женщину, это получается обман. Он получил фальшь. Но это даже, которое я рассказал вам, это даже маленькая фальшь. Это насколько ничтожная фальшь, сравненная с теми фальшами, которые происходят каждый день. Знаете, если она сняла это все, он огорчался. Это еще не самое большое огорчение. Самое большое огорчение ждет его еще. Потому что он начнет жить с этой женщиной. И пока ты будешь жить с ней, может быть, месяц, 2 месяца, 3 месяца, тогда ты начинаешь обнаруживать, что она есть на самом деле. Ты думаешь, что то, что внешне, это было что-то плохо. Но теперь посмотри, что внутри. Может быть, даже никогда она не читала Слово Божье. Никогда она не получила воспитание от Бога, Отца. Вот тогда настоящее огорчение получишь. Это значит, ты уже влюбился не в человека, не в свету. Ты влюбился в ее плод, в ее дом. Ты влюбился в дом, ты не знаешь, кто там живет. Потому что внешне в дом выглядит красивый, а внутри ужасный. Ужасно внутри. Там никогда не сделали уборку. Уборку никогда не делали. Потому что без Духа Святого ты не можешь делать уборку. Грязный вес. Почему люди совершают такие ошибки? Потому что люди не понимают, кто есть человек. Поэтому я вам покажу еще одно доказательство, что человек был создан по образу Божьему. Что Бог есть Дух, мы уже довесили с вами, и что Бог был создан по образу Божьему, что человек есть Дух. Я вам покажу, что человек не есть ту плоть, на которую вы смотрите. Человек не есть, вы видите меня сейчас, да? Это не я. Кто здесь первый раз? Первый раз, везде, в этом зале. Вообще, на наше собрание. Идите сюда, пожалуйста, извините, быстро. Одна сестра, да. Не обижайтесь, но я сделал с вас примера. Сюда, на сцену. Здравствуйте. Как вас зовут? Изольда. Изольда? Как раз. Вы здесь первый раз в нашей церкви? Вы меня знали? Знали по телевизору. По телевизору видели, да? Но вы знаете, что я вас не знаю? Конечно, не сомневаюсь. Вы не сомневаетесь в том, что я вас не знаю? Знаете вы? Нет, не знаете. А вы знаете, что я ее не знаю? Аминь. И вы тоже не сомневаетесь, я ее первый раз вижу. И вы тоже не сомневаетесь в том, что я ее не знаю. Но представляете себе, как это я вас не знаю, когда я вас вижу? Как это я вас не знаю, когда я уже знал, как вас зовут? Почему я вас не знаю? Я же вас вижу. Почему я вас не знаю? Ну, внешность это не все. Потому что внутри вы меня не знаете. Дайте ей аплодисменты. Для того, чтобы я мог ее знать, мне надо общаться с ней, мне надо проводить время с ней, разговаривать с ней, чтобы знать то внутри. То, что я вижу, это всего лишь ее дом, где она живет. Но она сама внутри. А она смотрит на меня сейчас.
То смотрит на меня сейчас. Это есть она смотрит на меня. Потому что глаза – это окно ее внутреннего человека. Она внутри, а это окно, через которое она смотрит сюда. Вы то же самое. Вы внутри, и вы через окно смотрите. Хорошо, закройте ваши глаза. Закройте все в зале. Закройте ваши глаза. Что вы видите, что я делаю сейчас? Закрытыми глазами. Что я делаю? Что вы видите? Ничего. Почему? Потому что это плод, который я вижу, вы еще есть плод, вы еще есть физический. Но это физически ничего не видит. Потому что ваше окно закрыто. Ваш духовный человек меня не видит. Ваш духовный человек меня не видит, а ваш плод, все плод есть здесь. Но вы не видите меня, потому что то, что дает доступ вашему духовному человеку видит меня, это ваши глаза. И когда эти глаза закрыты, ваш духовный человек не способен уже меня видеть. Вы внутри. Вы не есть то, что я вижу снаружи. Это всего лишь ваш дом, а вы внутри. Поэтому она правильно ответила. Я ее не знаю. Потому что я ее первый раз вижу. Несмотря на то, что она мне сказала, как ее зовут и так далее. Но чтобы мне познать ее, мне надо общаться с ней. Надо разговаривать с ней. Надо, чтобы она начала ходить в церковь, как вы, чтобы мы могли общаться. Тогда я буду ее знать. Дайте аплодисменты Иисусу. Спасибо вам большое. Спасибо. Вы согласны с этим? Теперь откройте, пожалуйста, Бытие 2 главу. Откройте Бытие 2 глава. Бытие 2 глава, 7 стих. Открыли? И создал Господь Бог человека из праха земного и дунул в лице его дыхание жизни. И стал человек душею живой. Библия говорит, Бог создал человека из праха земного. Прах – это что-то материальное, правда или нет? Прах – это вы видите прах. Можно видеть прах. Бог создал человека из праха, чтобы он мог жить в материальном мире и мог быть познаваемым. Если вы пишете, пишите. Чтобы он мог быть познаваемым. Чтобы ты мог видеть кого-то и познать его. Потому что его дух никто не увидит его, не материальный. Но надо же, чтобы опознали какое-то было. Поэтому Бог взял прах и создал человека с этого праха. Чтобы ты мог быть форма, чтобы ты мог обладать какой-то конкретной формой, физической. Теперь, если Библия говорит, что, хорошо, скажите, вы смотрите на меня сейчас, или смотрите на себя, что из себя человека, что из праха, твой дух или твое тело? Понятное дело. То есть ваша плоть, ваше тело, которое мы видим, это было создано из праха. И давайте сразу выясним что-то. Посмотрите 3 главу. 19 стих. Сразу выясним это, без спора, чтобы стало ясно. В употе лица твоего будешь есть хлеб, доколе не возвратишься в землю. Доколе не возвратишься в землю, из которой ты взят. Ибо прах ты, и в прах возвратишься. Теперь это плод была взята из праха. Это тело. Если оно оттуда, куда она идет обратно? Прах. Теперь, кто из вас знает, что во мне не только есть прах, не только есть то, что было создано из праха. Кто из вас знает, что кроме праха во мне еще есть что-то. Давайте прочитаем это 2 глава 7 стих. 2 глава 7 стих. Посмотрите еще раз.
2 глава, 7 стих. И создал Господь Бог человека из праха земного. Вы видите, что то, что Бог называет человека из праха земного, это есть наша плоть. Но в человеке это в этом все не закончено. И говорит, и вдунул в лице его дыхание жизни. И стал человек дышать живою. Это значит, человек, когда он был создан из праха, без дыхания Бога, не стал живой. Он не живой. Что приносит жизнь человека? Дыхание Бога, который был там. Здесь. И дыхание это, что это становится в нас? Дух. Теперь, если дух входит сюда, тело, плоть, Библия говорит, что это тело оживотворяется, становится живым, молодец. Но вы видите, что там не написано, что человек стал живым. Там написано, что человек стал душею живой. Это по-латински есть такое сочетание слов. Что человек стал homo sapiens. Человек стал человеком разумный. Homo sapiens значит человек разумный. Потому что слово разумный это значит душа. То есть, когда дух входит в тело, и дух контактируется, становится входит в контакт с телом, жизнь и прах. Образуется что-то помимо них. Называется разум. Душа. Библия это называет. Поэтому написано не просто, что человек стал живой. Там написано, человек стал душею живой. Пишите следующее. Следовательно, теперь в человеке не только есть прах, тело, но в нем также есть дыхание Бога, дух, и всего еще, и душа, которая образовала в результате этого всего действия. Так что, если мы назовем человека человеком, он обладает тремя частями. То есть, он делится на 3 части. 3 единые. Как и Бог. Бог тоже есть. Я все еще один человек. Но в 3 единицы. 3 личностей. 3 формах. Один человек, 3 формах. Вы видите, что я один такой, правда? Но чего я создан? С духа, плоти, тело и душой. Но по подобию его, что значит подобие Божие? Мы подобляемся на Бога в том, что Бог тоже есть 3 в одном. Подобие Божие. Мы тоже есть 3 в одном. Бог поэтому есть Бог Отец, Бог Сын и Бог Дух Святой. И все это значит одно. И это тоже есть подобие Божие. Вы здесь? Вы говорите, почему все это? Я не знаю, почему все это говорится. Какое отношение это имеет к слышанию голос Божьего? Потому что ты никогда не услышишь у Бога, если ты не поймешь, что Бог есть Дух. И ты никогда не услышишь у Бога, если ты не поймешь, что ты тоже есть Дух. Потому что из 3 частей, из которых человек были созданы, если мы уберем Духа, человек мертв. Почему человек, мы говорим, что человек мертвый? Он же лежит. Труп лежит. А мы говорим, что это всего лишь труп. Он уже мертв. Мы же видим его тело. Он же тут. Мы говорим, что он мертв, когда дух, то дыхание Божье, которое там было, вернется к Отцу. Прах, когда вы сжигаете или вы похороняете. Потому что прах должен превратиться в прах. А дух уже пошел обратно к хозяину. Откуда он пришел? Поэтому вы должны знать, что суть главное в тебе не есть твое плоть, главное в тебе не есть твое тело, главное в тебе есть твой дух.
Ty jest duch, taki Bóg jest duch. Поэтому, если ты хочешь слышать Бога, у вас должно быть одно уровень контакта. Только дух может контактироваться с духом. Это значит, для того, чтобы слышать Бога, ты должен начинать развивать свой дух. Почему некоторые не могут слышать Бога? Они не способны развивать свой дух. Потому что их дух совсем не развит. Они не чувствительны в духе. Они привыкли смотреть на себя, как на плод. Они привыкли смотреть на себя только как на разум. Они не привыкли смотреть на себя, как на духа. И потому что они не развивали этот дух, они не способны различать в духовном мире. Напишите, пожалуйста, очень интересный факт я должен вам дать. Тело дано тебе, чтобы контактироваться с физическим миром. Пишите себе. Тело для контакта с физическим миром. Для общения, контакт значит общение. Тело твое предназначено для общения с физическим миром. Так что если ты хочешь общаться с физическим миром успешно, тебе надо иметь тело. Душа дан тебе для контакта, для общения миром разума, интеллектуальным миром. Но кто из вас знает, что ты можешь быть развит физически? Ты можешь быть развит даже умственно, интеллектуально, но и быть все еще не спасенный. Потому что не тело главное в тебе. Это не твоя суть. Не разум главное в тебе. Это не твой суть. Твоя суть. У тебя есть третья часть, которая есть ты, которая есть твоя суть. Это твой дух. Следовательно, дух твой предназначен для общения с духовным миром. Поэтому многие из вас, вы говорите, я не верю в ада, я не верю в сатану, я не верю в Бога, потому что ваш духовный человек совсем мертвый. Кто из вас знает, что существует колдуны? Есть такие, да? А шаманы, экстрасенсы. Все это есть, правда? Теперь, кто из вас экстрасенс? Кто из вас колдун? А кто из вас шаман? Нет, да? Хорошо. Я не видел никого, по крайней мере. Почему нет? Потому что ваш дух не был развит в отношении, в общении с духовным миром, который есть тьме, с этим темным духовным миром. И до того, как вы пришли к Богу, вы тоже не развивали свой дух, никакое направление вообще. Вы не верили ни Бога, ни сатану, поэтому ваш дух остался мертвым абсолютно. Но теперь, кто из вас знает Бога? Кто из вас знает, что он знает Бога, что есть Бог? Умственно вы не можете это доказать, потому что это совсем разное измерение. Есть первое измерение, второе измерение, третье измерение. И вообще, Дух Святой Бог, это уже четвертое измерение. Поэтому ты не можешь доказать, потому что это измерение выше разумно. Ты можешь пытаться, но ты можешь это доказать только в границе твоего личного разума. Как твой разум ограничен, ты можешь доказать это. Потому что ты превращаешь тогда то, что ты ощущаешь в твоем духе, ты это приносишь в твой разум, в твою душу и стараешься это объяснить. Но на самом деле твой дух познал Бога шире, чем границы твоего разума. С телом вы общаетесь с кем? Душою вашей, с вашим разумом, с вашим интеллектом. Вы общаетесь с кем? Интеллектуальным миром. А с вашим духом. В духовном мире есть две власти, две силы. Одна
Sila sveta, a vtara sila tme. To predstavite sile sveta. A to predstavite sile tme. Jasna как день. Многие из вас всю жизнь занимались только одном, лишь одном. Занимались над собой, работали над собой, только чтобы развивать свой разум. Конечно, с каким разумом вы будете, с каким миром вы будете лучше себя чувствовать? С миром интеллекта. А многие из вас всю жизнь занимались, только развивали только навыки вашего тела. Как работать трудом. И как то, что вы видите своими глазами, то, что вы слышите, этими 5 чувствительными органами. Вы только кушали и что-то делали. То есть вы только занимались над своим телом, только это развивали. Конечно, с каким миром вам легче всего общаться? А потом вы жалуетесь на кого-то. А где Бог? Почему я его не вижу? Потому что ты не развит духовно. Ты там где-то внизу. А ты считаешь себя грамотным. Односторонний такой. Но теперь все мы были такие. Я тоже был таким. Было время, когда я всю жизнь занимался спортом. А Бог не понимал ни штуку, ничего. А потом я поступал, я начал учиться в университете, начал считать всякие возможные книги. А потом я мог разговаривать очень мудро, философски. Но потом что? Это мне не дало знания о Боге. Но слава Богу, однажды я был спасен. И мой дух ожесточился. Обновился. И я начал развивать этот тот же дух, потому что я всю жизнь пренебрегал его. И я начал прилагать усилия, развивать это. Потом я вам скажу, какими способами вам развить вашего духовного человека. Чтобы побыстрее могли ощущать больше, слышать больше и так далее. Поэтому я могу знать сейчас, что прямо сейчас, как я говорю, у кого-то из вас левая рука у вас болит. Задняя в этом районе. Прямо сейчас. Как меньше рука здесь. Как будто у вас все жмут и так далее. Потому что человек развивает свой навык духовной слышания. Слава Богу за Духа Святого. А потом вы говорите, что это, наверное, экстрасенс. Какой экстрасенс? Сиди там. Там ты сядешь всю жизнь. О, Боже мой. Помоги нам в этом мире, Господь. Давайте откроем второе послание Коринфянам. 2 Коринфянам 4:16. 2 Коринфянам 4:16. Я считаю. Поэтому мы не унываем. Не унываем. Но если внешний наш человек и тлеет, то внутренний со дня на день обновляется. Это вам что-то должен подсказать. То, что есть огромная разница между внешним человеком и внутренним. Вообще, кто такой внешний человек? Скажите. Плоть тела. А внутренний это что? Теперь, когда Павел говорит, если даже наш внешний человек тлеет, наш внутренний обновляется. Какое преимущество у какого из них? И у внешнего или у внутреннего? Это значит, гораздо больше способностей у вашего внутреннего человека. Гораздо больше неограниченности. И я вам скажу, у духа нет ограничения.
И ваша плоть умрет. Когда вы умрете, она превратится в прах. Но ваш дух не умирает никогда. Вот поэтому вы должны решать здесь, сейчас, куда вы идете, в рай или в ад. Это зависит от того, жили вы для Бога здесь, или для своей плоти, или для себя. Потому что вы не умрете. Ты не умрешь. Ты не умрешь. Твой внутренний человек обновляется каждый день. Мудрый человек. Поэтому Иисус всегда говорит, когда он проповедовал, кто имеет уши, пускай слышит. Кто имеет ухо, пускай слышит. Почему? Потому что он знает, что однажды ты все равно придет туда. Разумный из нас, это те из нас, которые сделают все способности себя вложить в том, чтобы развивать этого внутреннего человека, потому что это не тлеет, не умирает. Это единственное то, что останется. После того, как ты покидаешь этот мир, когда все закончится здесь. Единственное то, что останется, это что ты делаешь с этим внутренним человеком. Внешний человек все, а внутренним человеком ты пойдешь с этим внутренним человеком в следующую жизнь. А это тогда будет уже поздно определять ад или в рай. Ты уже определяешь здесь. Аллилуйя. То есть внутренний человек, есть внешний человек. Дорогие мои, перестаньте терять слишком много времени на вашего внутреннего человека. Начните инвестировать на чего? На внутреннего человека. Потому что только внутренний человек останется после того, как все остальное уйдет. Поэтому, если у вас 24 часа в сутки, из 24 часов ты спишь 8. Молодец. Почти половину пропала. Остается сколько? 12? Нет, сколько? 16. А потом 6 часов на работе, может быть, даже 8. 8, да? Хорошо. Давайте возьмем 8. Остается сколько? 8. А потом ты используешь 2 часа из этих 8, чтобы готовить, что кушать. Утром ты готовишь по 30 минут, днем ты готовишь по 30 минут, вечером по 30 минут, а потом 30 минут ты кушаешь. 10. Это уже 2 часа на то, чтобы только кушать в день. Остается сколько? 4. 6. Остается 6 часов. Из 6, потому что мы живем на Украине, транспорт тяжеловат. Транспортом тяжеловато. Поэтому ты только в день тратишь 2 часа туда-обратно. Больше, да? Ну, давай возьмем 2. Остается сколько часов? А все эти 22, которые ты использовал, получается, на чего ты использовал? На внешнего человека. Это получается, ты уже из 24 часов, ты уже 22 затратил на плод. А? 20. Еще 4, слава Богу. А если которые из вас, которые есть женщины, даже мужчины некоторые, вы используете час, чтобы одеваться и переодеваться. Идти в туалет и так далее, в баню и так далее. Остается сколько? 3 часа. Чтобы 3 часа, чтобы заниматься с вашей, с вашей будущей, с вашей вечностью, внешним человеком. А это 3 часа, которые еще, вы знаете, что они делают? Они тратят их на телевизор. Молодец. Может быть, на телевизор, я говорю, что мне надо посещать твои подруги на гости, в гости один. Хорошо, 2 часа, 3 часа, может быть, один, все 3 часа в гости. И так, от дня в день. Поэтому, когда ты постом в ад, нету спора. Ты сам понимаешь сразу, что да, я заслужил. Дорогие мои, братья и сестры, во имя Иисуса.
Неужели мы не станем разумными? В этом злом веке, неужели мы с вами не станем разумными? Притом еще даже некоторым тяжело ходить в церковь, даже раз в неделю, тяжело. Даже раз в неделю, 2 часа. Провести со своим Создателем, работать с своим внутренним человеком, им тяжело. Не уже прогуливать собаку в парке, говорят. Ты в одно место пойдешь собаку потом. Как это люди не могут размышлять и понять духовные вещи? Боже, помоги нам. Боже, помоги нам. Господь, помоги нам. Быть разумными. Вы понимаете, почему Иисус говорит, что кто имеет уши, пускай слышит. Кто разумный, пускай слышит. 1 послание Петра, 3 глава. 3-20 стихи. 1 Петра 3, 3-20 стихи. Библия говорит, да будет украшением вашим не внешнее плетение волос, не золотые уборы или нарядность в одежде, но сокровенный сердца человек в унитленной красоте, кроткого и молчаливого духа, что драгоценно перед Богом. Скажите мне, пожалуйста, что Бог ценит в человеке? Как мы выглядим? Да? Ответьте, ну вы нет. Как мой волос красочный? Насколько я накрашенный? В каком костюме я хожу? Нонсенс. Потому что Бог есть дух. С этим все, ты только контактируешь с каким миром? Но чтобы найти и выйти контакт с Богом, тебе надо развивать и сделать красивым твоим внутренним человеком, твоим духом, твоего духа. Но, скажите мне, пожалуйста, если ты уже привел порядок твой дух, внутренний человек, ты уже привел порядок внутренний человек, ты уже ходишь с Богом верующий, ты уже познал своего Бога, и ты постоянно занимаешься над собой, над твоим внутренним человеком. То из вас знаешь, что это уже не вредно, и заниматься своим физическим миром. Поэтому я верю, что самые красивые женщины должны быть христианские женщины, потому что они спасены внутри, их дух в порядке, поэтому их тело тоже должно быть в порядке. А те, они такие накрашены физически, блондинки, все это, воняется внутри. Кому это надо? Воняет внутри. Кому это надо? Но когда человек уже спасен, он очищен внутри. Дух его чист. Бог, кровь Иисуса Христа, его привел в порядок. Тогда, дорогие мои, я смогу ходить с гордостью. Накрашенный все делать в порядке. Потому что моя внешность должна соответствоваться с моим внешним человеком. Если такие, которые красные внутри, такие красивые, тем более я, который в порядке внутри, я должен быть еще чище, еще более красивее, чем их. Поэтому, дорогие мои, послушайте меня сюда. Вы бросите эти никуда не гадные одежды и так далее. Приведите себя в порядок. Многие из вас говорите, что мой муж не ходит в церковь, мои сыновья не ходят в церковь, потому что ты не выглядишь как нового человека. Ты не выглядишь соответственно твоего внутреннего человека. Приведи себя в порядок, ты новый человек. Одевайся соответственно. Приведи себя в порядок. Ты контактируешься с Богом. Тогда ты должен нормально контактироваться с физическим миром. Если вы ходите в церковь, вы должны быть самым лучшим в наряде. Потому что вы общаетесь с Богом. Они, которые лучшие в наряде, только носят когда на свадьбе. Там, где они с миром контактируются.
Udebiação pariaca, pai, estamos nisso, não tiver o precado, pega. Só te delais ni mane ploti. Non, потому что ты знаешь, то самое главное, это не мать Божьего внимания плоти. Я же уделяю Божьего внимания духу. Теперь я могу и внимание чуть-чуть не уделить плоть. Самое главное, чтобы меня перепутали. Это все понятия. Самое главное, чтобы меня поставили на первом месте плоть над духом. Но самое главное, чтобы поставили кого первое место внутренний человек, дух, а потом внешний человек. Потому что внешний человек тлеет. Многие из вас, вы сейчас ваши 50 года или 40 года, вы сейчас выглядите не как вы выглядели 20 лет тому назад. 20 лет тому назад вы были красивые, моложе. Теперь вы более старые. Почему? Потому что ваша плоть, внешний человек тлеет. Если вы не будете развивать вашего внутреннего человека, что останется в это время? Разруха, разочарование, безысходности. Но если вы уже развили вашего внутреннего человека все это время, если внешний человек тлеет, вы обновляетесь внутри каждый день. Поэтому Иисус говорит здесь, что не обращайтесь слишком много на эти плетения, валой и так далее. Сначала уделяйте внимание на нетленного сокровенного человека. Молчаливого духа. Аминь. Теперь быстренько. Так, вы уже поняли, что у человека есть, он состоит из 3 компонентов. Теперь мы уже видели важность этих вещей. Как наш дух может все-таки общаться с Богом. Имея в виду, что мы упали, все люди грешники. Все люди живут, и их внешний человек имеет превосходство. До Христа, твой внешний человек имеет превосходство над своим внутренним человеком. Мы даже не знали, мы даже не заметили своего внутреннего человека. Мы сориентировали по нашей плоти и по нашему разуму. Но, когда мы приходим к Богу, откройте, пожалуйста, от Евангелия от Иоанна 3. Евангелие от Иоанна 3 главу. Евангелие от Иоанна 3, 5-6 стихи. 5-6 стихи. От Иоанна 3, 5. Иисус отвечал: истинно, истинно говорю тебе, если кто не родится от воды и духа, не может войти в Царство Божие. 6 стих. Рожденное от плоти есть плоть, а рожденное от духа есть дух. Слушайте сюда. Несмотря на то, что все человек суть есть дух. Слушайте сюда. Но человек есть то, кем он управляет. Римлянам 6, 14-16 стих говорит: кому вы отдаете себе в послушание, тому вы рабы. То есть, если человек управляемым своим разумом и своим плотью, рожденный от плоти есть что? Но все люди рождены от плоти. Правда? Все мы рождены от плоти. Поэтому мы автоматически начинаем жить по плоти. Теперь, для того, чтобы твой дух мог оживиться, для того, чтобы ты мог быть водимым духом, для того, чтобы твой дух мог иметь превосходство на твоей плоти, тебе надо второе рождение. Второе рождение. Поэтому нам необходимо всем прийти к Богу. Поэтому Библия говорит, кто не родится вторично, не наследует Царство Божие, потому что человек, который рожден от плоти, плоть. А человек, рожденный от духа, дух. Для того, чтобы вы могли себя назвать духом сейчас, вам необходимо прийти к источнику духа. К источнику духа, Богу,
a prostit u него прощение. Принять его своим Господом и Спасителем посредством Иисуса Христа, его Сына. А после этого мы говорим, человек возрожден. Или родился свыше. Это значит, теперь Дух Святой, таким же образом, как он пришел, Бытие 2 главы, в этот прах, и принес жизнь в этот прах, на этот раз Дух Святой уже приходит в этот тот же самый прах, или тот же самый человек сейчас, но приносит другую жизнь, приносит Божью жизнь. Вы здесь? То есть Дух Святой приходит теперь, чтобы одухотворить этого Духа вашего, который был там скованным, угнетенным внутри вас. Поэтому человек не может быть счастливым подлинным без Христа. Только когда этот Дух Святой приходит к этому угнетенному Духа, он оживляется, становится счастливым и радостным. Теперь, после принятия Иисуса Христа своим Господом и Спасителем, мы говорим, что вы возродились. Правда? Кто из вас сейчас возрожден? Кто родился свыше? Аминь. Теперь вы родились свыше. Но если после этого... Скажите мне, пожалуйста, вы родились свыше, да? Можно так сказать? Помните, что вы есть 3 компонента. Плоть, тело, душа и дух. Из этих 3 компонента, когда вы родились свыше, телом, душой и духом, или только некоторые из них, или только одно из них. Скажите, пожалуйста. Вы хорошо обучены. Только ваш дух возродился. Только ваш дух родился свыше. Значит, когда вы родились свыше, иди сюда. Сколько лет тому назад ты родился свыше? 2,5 года. 2,5 года тому назад. Когда ты родился свыше, кто тебе дал новую плоть, новое тело? Никто. Тело осталось таким. А? Тело осталось таким, как было. Кто из вас тоже родился свыше когда-то? Хорошо, оставьте вашу руку. А из вас все, кто получил новое тело? Это доказательство, что твое тело не возродилось. А? Осталось таким самым. Спасибо. То же самое с вашим душой, с вашим интеллектом. Вы заметили, что то же самое, когда вы покаялись, что ваш ум, не все компьютер, все то, что у вас там было сохранено раньше, все не исчезло сразу. А потом новая информация, новая программа заложена сразу. То есть вы заметили, что такого не произошло? Все информации, хранимые там остались. Это значит, ваша душа не была возрождена. Но, тем не менее, вы заметили, что что-то с вами произошло. Тогда с чем что-то произошло? Если не с вашей душой, не с вашим телом, тогда это с чем? Ваш дух получил возрождение. Теперь, зачем возрождение? Чтобы Дух Божий, чтобы ваш духовный человек мог оживиться и начинать иметь господство, Божье права над вашей греховной природой, над вашей плотью. Вы поняли меня? Потому что раньше ваша плоть и ваша душа имела Божье господство, Божье преимущество над вашим духом. Вообще ваш дух был незаметен. Но теперь, если вы будете развивать этот дух, он будет иметь преимущество над вашей плотью греховной. Дорогие мои, если человек воистину пришел сюда, покаялся и получил возрождение своего духа, но пошел обратно,
и начинает жить, не развивая этого духа. Он спасен или нет? Нет. Потому что его дух продолжается быть в угнетенном состоянии. То есть это плоть. И преимущества плоти, и преимущества души, они остались. Они над духом. А Библия говорит, к Римлянам 6, который я уже сказал, 13, что кому вы отдаете себя послушание, тому вы рабы. Это значит, человек, это дух становится рабом плоти. А возмездие за грех – это смерть. Но если вы начнете отдавать себя, послушание Богу, праведности, то вы рабы кому? Бога. Значит, вы автоматически ваш дух становится чувствительнее к Богу. Когда вы развиваете ваш дух, тогда ваш дух начинает больше общаться с его подобием. Духом Божьим и с духами христианами, с духами людьми. Теперь, как слышать голос Бога? У человека есть голос, правда? Аминь. Но когда я говорю, у человека есть голос, я не имею в виду тот голос, который вы слышите сейчас. У каждого компонента тела или у каждого компонента человека есть голос. Дорогой мой, ваша плоть, ваша тело имеет голос. Ваша душа тоже. Вы помните, я сказал, тело было дано нам для общения с каким миром? Для общения. Не обадим голос или нет. Если ваша плоть была дана вам для общения с физическим миром, то у вашей плоти, у вашего тела есть голос, чтобы общаться с этим физическим миром. Что тогда есть голос плоти, голос тела? Напишите. Голос тела – это чувства. Их 5. Кто знает? Перечисляйте. Первый. Обаяние. Так, второй. Осязание. Так, третий. Слух. Четвертый. Зрение. Зрение. Пятый. Вкус. Это 5 чувствительные органы, которые у вашего плоти, у вашего тела есть. То есть у вашего тела есть голос. Это называется одним словом чувство или ощущение. Их 5 мы перечисляли. Теперь у вашей душе тоже есть голос. То есть у вашего ума, у вашего интеллекта есть голос. Голос интеллекта – это есть мысли или осуждение. Мысли или помышление. И у вашего духа есть голос. У вашего духа голос – совесть. Через вашего духа, когда Бог говорит через вашего духа, или когда ваш дух говорит вам, это тогда вы говорите, что моя совесть не свидетельствует. Вау. Теперь, чтобы стать более чувствительным, чтобы иметь больше чутье духовным вещам, духовным голосом, вам надо развивать духовное слышание, себя духовно. А чтобы развивать себя духовно, это значит, надо подавлять плоть. Откроем, пожалуйста, 1 Коринфянам, я иду к концу сейчас. 1 Коринфянам 9 глава. 1 Коринфянам 9 глава, 27 стих. 1 Коринфянам 9, 27. Павел говорит здесь о себе,